Вы смотрите новости на Якутия-24. В студии Иван Лазаренко. Здравствуйте и смотрите в этом выпуске. В Якутске завершился чемпионат и первенство России по кикбоксингу в разделе К1. Еще одна вакцина от COVID-19 появится в России в ближайшее время. День сына отмечается сегодня в республике. Глава региона поздравил жителей Якутии. Айсен Николаев поздравляет сегодня жителей республики с Днем сына. Цитирую. «Уважаемые якутяне, от имени руководства Республики Саха-Якутия и от себя лично поздравляю вас с Днем сына. Праздник учрежден по инициативе Якутского регионального отделения Всероссийского общественного движения «Матери России» в 2017 году. И с тех пор мы ежегодно отмечаем День сына во второе воскресенье апреля. В этот замечательный весенний день желаю всем отцам и матерям Якутии хорошего настроения. Пусть ваши дети не перестают радовать своими успехами. А сыновьям хочу пожелать быть гордостью и опорой для своей семьи, примером для родных и близких. Пусть День сына станет традиционным праздником мира и единения в каждой семье и для каждого жителя нашей многонациональной республики. Уверен, что общими силами мы сумеем вырастить достойных сынов Родины. От всей души желаю вам крепкого здоровья, благополучия и процветания». Конец цитаты. Более 100 школьников трудоустроят летом в этом году в Якутске. С 1 июня начинается прием на работу детей от 14 до 18 лет. Будут трудоустроены дети, оказавшиеся в трудной жизненной ситуации, находящиеся на опеке из многодетных семей, а также дети, состоящие на учете в комиссии по делам несовершеннолетних. Социальные статусы детей должны быть подтверждены документами. Правительство утвердило порядок закупки лекарств и медизделий для тяжелобольных детей. Кроме того, для помощи детям с тяжелыми заболеваниями, которым нужна поддержка фонда «Круг добра», будет работать специальный информационный ресурс, правила ведения которого также утверждены правительством. Этот ресурс войдет в единую государственную информационную систему в сфере здравоохранения. Что касается закупки лекарств для тяжелобольных детей, то согласно утвержденному порядку потребность в препаратах будет на основе региональных заявок определять экспертный совет фонда «Круг добра», а закупать необходимые препараты Минздрав и подведомственные ему учреждения или сам фонд. Кроме того, фонд будет следить за поставками лекарств и перераспределять их между медорганизациями. Научно-исследовательский институт гриппа имени Смородинцева разрабатывает еще одну вакцину против коронавируса, заявил министр здравоохранения России Михаил Мурашко. По его словам, предварительные результаты ожидаются в ближайшее время. Учреждение имеет высокий научный потенциал, а в нем существуют как научная, так и научно-производственные площадки, занимающиеся диагностиками. Сегодня разрабатывается на площадке этого института еще одна вакцина против новой коронавирусной инфекции, заявил Мурашко. Сейчас в России 3 вакцины против коронавирусной инфекции: «Спутник Ви», «Эпивак Корона» и «Ковивак». С середины января в России проводится массовая вакцинация, прививаются в основном спутником Ви. Каждый второй молодой специалист покидает первое место работы в течение года. Причиной маленькой зарплаты и низкие условия труда. Такие исследования провели эксперты Российской академии народного хозяйства и государственной службы. Героиня следующего сюжета, наоборот, задержалась на первой работе на 33 года. Лариса Гречко прошла путь от лаборанта предприятия тепловодоснабжения до руководителя лаборатории. Как складывались отношения с химией в школе и как женщина отдыхает от отчетов и бесконечной документации, смотрите в сюжете далее. Щелочность – это один из основных показателей, который необходим для определения реагентов, количества реагентов для очистки воды. Белый халат, стеклянные колбы, реагенты и вода. 33 года, вся атрибутика, да и сама лаборатория водоочистных сооружений – неотъемлемая часть жизни Ларисы Гречко. Теперь, будучи руководителем, Лариса Ивановна не оставляет возможности забежать к лаборантам и что-то подсказать. У нас отличный женский коллектив. Лариса Ивановна всегда отзывчиво относится к каждой просьбе, помогает, поддерживает. А помощь и опыт в лаборатории всегда пригодится. Ведь именно от лаборантов зависит, какого качества вода будет поступать в дома мирнинцев.
В работе иногда бывают ошибки, и интуиция какая-то должна быть, то есть человек должен, лаборант должен уловить этот момент, что он что-то выполнил что-то неправильно. Способов проверить воду на щелочность и очистить от ненужных компонентов немного. Один из них тетриметрический, то есть ручной. А уже в соседнем кабинете воду проверяют не вручную, а на специальных приборах. Сначала воду переливают в стеклянную колбу, она проходит через бумажный фильтр. После того, как вода отфильтровалась, ее направляют в специальный прибор. Здесь уже на экране фиксируются данные, которые сотрудники заносят в специальный журнал. Затем данные передают мастеру технологической смены. В лаборатории размялись, можно снова отправляться к таблицам, отчетам и проверкам. Лариса Гречка и представить себя не могла в роли руководителя, а в школе с химией вообще не дружила. Я учителю одному даже говорила, что ни в коем случае моя жизнь не будет связана с химией. Человек предполагает, а жизнь располагает. Обручившись с химией 33 года назад, Лариса Гречка ни разу не пожалела о таком союзе. Анна Брянская, Алексей Меркулин, телеканал «Алмазный край». Более 700 студентов, преподавателей и научных сотрудников Якутии написали тотальный диктант. Якутск 8-й год подряд принимает участие в этой акции, но в этом году он гордо носит звание столицы тотального диктанта. Это стало возможным благодаря онлайн-голосованию, которое прошло в конце прошлого года на официальной странице мероприятия. Вчера на 152 площадках региона якутяне смогли принять участие в этой акции. Из них 24 находились в столице республики. Транспортный пилотируемый корабль «Союз МС-18» Юрий Гагарин совершил стыковку с модулем «Рассвет» Международной космической станции. Ракета-носитель «Союз-2-1А», стартовав в 10:42 с космодрома Байконур, вывела на орбиту «Союз МС-18», который по сверхбыстрой схеме успешно пристыковался к МКС в 14:04 по московскому времени. На борт МКС прибыли члены длительной экспедиции продолжительностью в 191 сутки. Командир Олег Новицкий, бортинженер Петр Дубров и астронавт НАСА Марк Ван де Хай. Корабль доставил на борт МКС 169 килограммов полезных грузов, в том числе памятную фотографию Юрия Гагарина и юбилейную символику к 60-летию первого полета человека в космос. На развитие арктической зоны из бюджета в ближайшие 3 года будет направлено около 15 миллиардов рублей, из них в этом году почти 3,5 миллиарда. Такие данные содержатся в комплексной программе социально-экономического развития арктической зоны. Постановление правительства, утверждающее госпрограмму, вступило в силу 10 апреля. В числе целей госпрограммы увеличение экономического вклада арктической зоны в российскую экономику, обеспечение устойчивого развития региона, привлечение новых инвесторов. Добиться этого в Кабмине планируют за счет снятия инфраструктурных ограничений, раскрытие потенциала территорий опережающего развития, предлагающие особые условия ведения бизнеса, совершенствование инструментов господдержки, в том числе связанных со статусом резидента арктической зоны. В Якутске завершился чемпионат и первенство России по кикбоксингу в разделе К1. Всего на соревновании участвовали сильнейшие бойцы из более 40 регионов страны. Генеральным спонсором масштабного события является акционерная компания «Алроса». Подробности в материале далее. Чемпионат и первенство страны по кикбоксингу прошел в Якутии впервые. На домашнем чемпионате в копилке якутской сборной 2 золотых медаля, 1 серебро и 5 бронзовых медалей. Первое золото принес боец Петр Васильев. Он одолел спортсмена из Тывы, а второе золото завоевал кикбоксер Тимофей Сивцев. В финальном поединке он победил чеченца Сафая Насуханова. Первый бой попался краснодарский боец Кубов Амир. Было сложно боксировать. Первый бой всегда сложный. Потом в полуфинале боксировал своим с республики. Нормально выиграл. И вот финальный бой был напряженным. И мы готовились к этому. Проведение такого масштабного мероприятия стало возможным благодаря спонсорской работе акционерной компании «Алроса». Ежегодно алмазная компания выделяет ряд средств на проведение социально значимых мероприятий на территории региона. Компания «Алроса» традиционно, помимо ежегодного формирования бюджета республики на 40% посредством дивидендов и налогов, также выделяет по 10 миллиардов рублей на проведение различных социальных проектов, в том числе и таких вот спортивных крупных мероприятий.
Напомним, компания «Алроса» также является генеральным спонсором таких крупных спортивных соревнований, как Международные спортивные игры Дикой Азии, игры Манчары, спортивных игр народов Якутии. Помимо этого занимается продвижением масс-рестлинга на международную арену. Ежегодно приглашаем к нам в Якутию, в наши села, в наши районы именитых, заслуженных наших чемпионов страны и мира, где они непосредственно проводят уникальные мастер-классы, делятся своим опытом. По словам руководства региона, чемпионат прошел на высоком организационном уровне. Это оценили не только участники, но и приглашенные гости. Пользуясь моментом, хотелось бы поблагодарить наших спонсоров, наши промышленные компании, которые сегодня поддержали проведение чемпионата России. Нашим генеральным спонсором является акционерная компания «Алроса», компания «Полиметалл», многие крупные хозяйственные субъекты, которые сегодня работают на территории нашей республики, поддерживают проведение наших крупных мероприятий. Победители этого соревнования представят Россию на чемпионате мира, а также получат путевку на Всемирные игры, который пройдет в следующем году в Соединенных Штатах Америки. Дмитрий Тымыров, Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, Якутск. Тем временем Станислав Свинобоев принес для Якутии долгожданное золото юниорского первенства России по вольной борьбе. В последний раз якутская молодежь завоевывала победу почти 12 лет назад. Воспитанник Мегинской школы борьбы и училища Олимпийского резерва стал чемпионом в весовой категории до 70 килограммов. В результате обильного снегопада и порывистого ветра ледовую переправу по автодороге Кангаласы-Сотинцы замело снегом. Есть застрявшие автомобили. Переправа временно закрыта. Уважаемые автомобилисты, просим до завершения восстановительных работ воздержаться от поездок по данному направлению. В настоящее время проводятся спасательные и восстановительные работы погрузчиков двумя тракторами и автомашиной УАЗ из села Брагонцы направлен тяжелый грейдер. Ну и о погоде. Снегопад в Якутске, начавшийся в ночь на субботу, продолжится до вечера воскресенья 11 апреля. Об этом рассказала заместитель начальника Якутского управления по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды Татьяна Маршалик. Она отметила, что снежная погода в это время года не является аномальной. Снегопад в центральную Якутию принес глубокий циклон со стороны Охотского моря. Также из-за циклона сильный снег в ближайшие сутки будет идти в Алданском, Хангаласском, Мегино-Кангаласском, Чурапчинском, Татинском, Тампонском, Амгинском, Усть-Алданском, Усть-Майском районах, добавила представитель гидрометеослужбы. В Якутске 11 апреля снег будет сопровождаться порывистым северо-западным ветром. Температура воздуха ночью -6, -8, днем -4, -6 градусов. А в ГИБДД пешеходов попросили быть внимательными во время непогоды, автомобилистов соблюдать скоростной режим и дистанцию. К этому часу пока все новости. Как будут